На своих переговорах с Еврокомиссаром я высказал нашу точку зрения украинской стороны, что для туризма, для бизнеса единственной по большому счету преградой является визовый режим. И чем быстрее мы эту проблему решим, тем легче будет развиваться и туризм, и бизнес. В конечном счете отсутствие таких виз позволяет нам уверенно развивать Крым и Карпаты. Но тем не менее... Это, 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 является одним из основных тормозов. Хотя это к транспорту, по большому счету, отношения не имеет, но транспорт от этого да, напрямую зависит. Все согласились с мнением, что по большому счету те, кто хотел остаться в Европейском Союзе, откуда же полмиллиона украинцев, допустим, в Испании и Португалии, они остались, и они имели визы, и въехали в страны, и есть на абсолютно законных основаниях, и никакие визы э, тому не помеха, вернее, их отсутствие. Никто же нелегально границу не переходил, Украина-польскую. Значит, все остались с визами. То есть Украина продолжает настаивать на безвизовом режиме. Это что касается общеполитической задачи, что касается транспорта. Понятно, что автомобильные дороги, железные дороги и авиационные пути будут развиваться, они развиваются. В этом году Украина выросла впервые в своей истории на 40% выросли международные авиационные перевозки. Украина только за последние полтора года построила аэропорты, которые в каждый час могут принимать 22 тысячи гостей. Каждый час.